Привіт, рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку найкращий астролог не лише України, а й я не раз буду повторювати усього світу. Влад рос, вітаю! Да, дорогі друзі. Ви повинні це цінити і цініть, що ви знаходитесь в гаю, в прекрасному лагідному гаю з Тетяною. Дякую, також. Давайте нагадаємо нашим підписникам, що завжди можна визначити, як краще зробити який вибір зробити в житті. Що зробивши, замовивши натальну карту у Влада Роса. Я не помиляюсь? Да, это не теорема, это аксіома. дорогие друзі Влада, Розпочнемо із новин в Україні. Провокація на Запорізькій АЕС. А, как вы видите, будет ли подрыв и будут ли еще такие подобные провокации повторяться ворогом? Ну, это прежде всего они это сделали для того, чтобы мы остановились, они подходили к Курчатовской АЭС в Курской области. Да, Вы же заметили, что мы сразу замедлились и как бы резко перешли в контрнаступление и даже отошли от Курской АЭС. То есть они как бы сделали ультиматум, если мы попытаемся взять uh, Курчатовскую АЭС. Кто не знает, это рядом под Курском прям там 50 километров или 80 от Курска, uh, то они взрывают Запорожскую. Но ну, пришлось... Но эти бандиты, понимаете, ублюдки, мафия у власти в Российской Федерации. Но они готовы пожертвовать всем. Всей этой Запорожской областью, которую они захватили там, Донецкой, Луган. Куда угодно эта радиация даже будет распространяться, даже в Ростовскую область, им глубоко плевать. Потому что они понимают, что они живут в Москве. Москва, вот Москва. Дорогие друзья, делают презентацию, следующий наш заход, наши дальнобойные ракеты будут лететь по, по Москве. И не дай бог им трогать центре принятия решений. Кстати, я на прошлой неделе об этом говорил, на своем канале делал прогноз, что после захода в Курск они будут бить по нашим центрам принятия решений. Это Банковая, это Верховная Рада, это Хрещатик, это Грушевского. Вот. Не дай Бог им это сделать, потому что будет уничтожена их рублевка. Влады, но тут еще такие новости есть, что Все ж таки, це просування дійсно занепокоює занепокоює гравців на політичній світовій арені. Ну, Занепокоїло це і МЗС Китаю. Що скажете про це? Чи будуть прийняті якісь дії, чи якісь не знаю, рішення з китайської сторони? Ну китайське ж рішення дуже простое, легке. Да? где вы находитесь, на какой территории, то есть мы находимся на территории Российской Федерации, Курской области, вот там должна быть заморозка конфликта. То есть суд же отправляется в историческую родину по версии Китайской Народной Республики. Вот они покоились, потому что у них конкретное простое решение сложных вопросов. Вот как Трамп говорит, я решу очень быстро, очень сложный вопрос, очень простыми быстрыми методами. То же самое Китай хочет быстрыми методами. Но тут, блин, оказалось, что мы вошли в свою историческую родину, Курскую область. Кто не знает, дорогие друзья, Суджа это первая столица Украины при большевиках. Ну, вот если вы изучали uh, эту самую историю, то я вам хочу сказать это. Вторая столица была Курск. Третья столица только Харьков. И только четвертая столица при большевиках стала Стольный град Киев. Ну в чем дело. Поэтому рушится вся концепция китайцев. Они хотели как бы все заморозить конфликт на тех, где, где стоите, да, учесть земные реалии, как говорил этот человек, похожий на Владимира Путина. Вот мы, да, мы можем учесть все земные реалии, остаться в Курской области, захватив Курской Белгород. Дорогие друзья, кто не знает нашей главной задачи, вот этой осенней кампании взять Куск Белгород, а потом высадиться десантом в Крыму, уничтожить Крымский мост, а сделать облогу значит, полную Крымской, Крымской хотел сказать, Крымско-Татарской Народной Республики, да? Ну, в общем, там это будет как бы, в свое время агломерация Крыма. когда Крым вновь войдет в Украину, и там, естественно, будет жить этот народ, и он будет провозглашен, что это их земля. Вот, в любом случае, Несмотря на то, что Крым, скорее всего, станет не республикой, а всего лишь областью, чтобы опять не было этой сепарации в дальнейшем, но с большими правами, с большими возможностями крымско-татарский народ будет там самоуправлять, там Меджлис, там Бахчисарай будет как бы, второй столицей Крыма, а может быть первой. И все будет переименовано от Симферополя до Севастополя, все-все будет изменено. Вот, поэтому рушится китайская концепция мира. А Владимиру, Владимиру Зеленскому. И самое главное, что он теперь плевать хотел на Джейка Салливана, который объявлен, что он уже курица, которому отрубили голову вместе значит, с нынешним президентом Америки. Как вы понимаете, сейчас все еще Джо Байден, но уже тоже отрубленная курица без головы. Плевать абсолютно все, что они нас... А вы знаете, почему, дорогие друзья, вообще все состоялось, никто не сдал нас, русские не знали. А вот это, дурочи, цикаво, дуже питание. Потому что мы ничего не сказали в Америку, где продажная шкура Джейк Соливана, и Берс работают, уже абсолютно сидят на финансовых потоках, на офшорах, там куча миллиардов уже у них на счетах, понимаете? Джейк Соливан за всю эту войну заработал несколько миллиардов долларов, понимаете? То, что мы не... Нам полгода не поставляли оружие. Знаете, заслали диверсантов в Белый дом против нас. Пускай подает на меня в суд Джейк Салливан вместе с Бернсом. Да. Друзья, подавайте на меня в суд. Но эти твари ушли. Поэтому сейчас плевать с большой колокольни. А, значит, Зеленскому и он отправляет своего значит, ну, как бы так, руководителя своего офиса. Да не парламентарным делом, в последнее время Зеленский говорил о мире, а вот э, руководитель офиса Ермак сказал, что никакого перемирия не будет. Привет! Гордону, Лысой Ванги, которая... Говорит, а я бы и казала, до речи, Влада. Я Будет э, мир. Привет, Гордон. Привет. Потому что полностью опроверг это все. Ермак, который на своей э, значит, конференции, пресс-конференции или просто интервью Uh, значит, української правди він конкретно сказав, що ніякого міра в этом году не буде. Поки не буде 91 год, границі 91-го года, нічого не буде. От чого й стоїло очікувати і те, про що ви говорили, і не раз. І як завжди, всі прогнози влада роса правдиві, з точністю підказують нам, що чекає у нас у майбутньому. Тож подписывайтесь на канал Лада Рос, а он хоть... там даст, дает вам значительно больше прогнозов. А пока еще... Матная доска перевернулась, Украина завладела инициативой, теперь будет итог войны и перемирия только на условиях Украины. Все перевернулось, дорогие друзья. Орки, я хотел сказать в этом самом, но у них такое слово, маркершина, называется на А, а окончается ВУЕ. <реш> О, Такий ви хороший, веселий у нас прогноз. Ну, як то кажуть, ще до хороших новин починають поговорювати, що в Кремлі готується переворот. Чи бачили ви такий варіант розвитку подій? Да, у них завжди найкращий місяць август місяць. Ви ж поніматі, все началось на Курські потопленням лодки. Курська, а ви ж поніматі, Ванга б сказала. Твоя слабая пята, ты тварь, которая там находишься в Москве, хотя там русские всегда говорили, что там Владимир, весь мир будет рукоплескать Владимиру, только они не понимали, что... Какому она празили... Владимиру, да? Про Зеленского она говорила, что весь мир будет рукоплескать Владимиру Александровичу Зеленскому. Понимаете, и везде его будут превозносить, что он спас Украину. Только вот этого там в Москве не поняли, да. Но она всегда говорила, что Курском все начнется и Курском все закончится. Курск – это та подводная лодка, которая утопит вместе с Курской областью и с Курской дугой. Вы же понимаете, что переломный момент войны против фашистов, когда происходил еще в третьем году, когда значит, Советский Союз, куда входила Украина, просто отбросила на Курской дуге фашистов. Сейчас мы отбрасываем на Курской дуге расистов-фашистов. Понимаете, в чем дело. Курском все началось, Курском все, дорогие друзья, и закончилось. И это даже не Влад Рос, это сама Ванга, так говорить. Ну так, так воно и есть, э, Влада. Ну что еще хотела вас э, запытать вернее, вернишь, спытать от вашей думки. Э, Вовчанск, зараз, полностью. Э, Ворог новини повідомляють, що ворог завів штурмові групи у Вовчанськ і намагається покращити логістику і зв'язок. Чого чекати в Вовчанську? Чи буде повне захоплення? Чи... Що далі? Що бачите, ви? Анібуть будуть уті йти із Вовчанська, щоб все таки обороняти не тільки Курську область, але і куди ми зараз войдемо. Я вам зарані репрезентацію ділаю скорому бунті. И в Белгородскую область. Угу. Не, я... не вы первый про это говорите. Показать вам больше. Мы захватили одну, одной из сил не буду говорить, какую в Брянской область. Это... Вообще наша задача глобальная такая вот. Меня все спрашивают, что смысл этого контрнаступления. Глобальная задача забрать три области или как бы их от... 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 отхреначить. Такое Н... неплохое слово, но другое не... не находится у меня сейчас. То есть поделить там Брянскую, Курскую наполовину, срезать там, срезать Белгородскую область. То есть чтобы было три области. То есть меняем, дорогие друзья, конкретно, значит, на Запорожскую, на Херсонскую, Донецкую и Луганскую. Да. Значит, нам еще где-то надо проявить себя, еще что-нибудь оторвать. Ну и мой старый прогноз, каким образом вообще можно выиграть эту войну. Просто взять Беларусь. Мы туда просто входим идем на Витебский шлях, идем потом на Москву, просто очень легко и просто. А для этого нам просто нужно выделить то оружие, которое нам про американцы прописали, 61 миллиард долларов. Дорогие друзья, вот для вас, вот, вот, вот по секрету, так, на ушко скажу, вот прям так, это, нам пока дали всего лишь 4 миллиарда. Если дадут хотя бы 8 миллиардов или 12 миллиардов, Ми завтра будемо в Вітіпській вперед там. Ви думаєте, як вас збудився почему Лукашенко? А я хотіла запитати на рахунок Лукашенка. А чого він так що він далі буде робити? Чи дозволить чи дасть задню і буде спиратися, що йому потрібно вибирати бульбу? Ви розумієте, сезон якби. А, потому що Калінінський полк Білорусі націлився взять Минск, дорогі друзі. Це може происходить в ближайший місяці. Ну, есть же белорусы, которые на территории Украины, у них есть свой полк. Они вообще могут просто завтра как по маслу понимать, как нож срезает масло под, сказать, подсолнечное, в том числе и подсолнечное. В том числе, да. И сливочное, и как раз и в Минск, понимаете, в чем дело. Сопротивления не будет. Вся белорусская армия ⁇ это 15 максимум. 20 тысяч человек, ну это копейки, понимаете? Один а, то, то Лукашенко уже знает про это и в него да. есть подозрения. Да, поэтому, понимаете, мы завтра берем Беларуси, все и схлопывается, вы же понимаете, как как может очень быстро закончиться война? Они входят в Минск, Беларуси берут Минск, Беларуси, мы потом входим беспрепятственно куда-нибудь на Витебский шлях и из Витебска как в свое время. Пригожин, они с той стороны, там с той стороны у него было препятствие река, со стороны Витебска нет ничего, никакой реки, реки. И можно идти брать Москву, дорогие друзья. У них нет обороны никакой там вообще, понимаете, а, там все раскрыто абсолютно, да. И а, дуже там, гарный там ничего. автобан сделан, дуже легко там будет пройти. Сама знаю, на... ездила в свой час. В автобан, дорогие друзья, сам на своей машине. Кто не знает, Влад в нагло парковал свою машину под Кремлем с украинскими номерами, где нельзя ее парковать, было еще в 2013 году, еще до 14-го года. Я уже после 14-го не выезжал в вражескую страну, которая против нас начала войну. Но в 2013 м я парковал свою машину прямо под Кремлем. Куча штрафов прислали куда-то, а у меня украинские номера. Ніфіка, я вам хотів сказати середній палец не буду показувати. Ніфіка, я вам не заплатив. Куча мимо, потому что у меня українська машина була з українськими номерами. Я паркував його прямо під крім. Владе, Ще таке цікаве. Такий цікавий момент. Заступника глави Міненерго затримали у Києві. На Хабаре упив миллиона долларов Минэнерго секундочку. Дорогие друзья, мне, мне больше платят эти Свищевские, мне больше не платят. Ну копейки, понимаете, в чем дело, копейки, копейки. Кстати, кто еще не заказал мне Натальную карту, годовой соляр ссылочка под описанием этого видео. Самый разгар узнать вашу судьбу на ближайший год, особенно если у вас день рождения и нужно сделать королевский градус для вас королевскую судьбу. Mm -hmm. Так, как вы че будут ли такие подобные выкрытия, и как же ж так, что он попался? Ну слушайте, идет дерибан денег, короче получается, где-то украл, не там, без согласования, недавно, наверное. Слушайте, ну это же там все же коррупция, она поедает потоки. Вообще, чтобы Украина избавилась от российского нарратива, нужно избавиться от российского нарратива коррупции. Конечно, слава тебе Господи, что у них такие коррупционеры, как Шайгу как Герасимов, да, как, кстати, Герасимов-то знал, что Украина готовит нападение, но он боялся сказать об этом в центр. То есть тому чуваку, который сейчас белорусов да, там занимает высшую должность. Вот слава тебе, Господи, что они там есть, что они крадут. Но вы же не понимаете, дорогие друзья, сколько во время военных поставок в Украину крадется денег на войне у нас. Если бы мы перестали воевать, мы бы уже давно бы под Москвой были тоже. Вот. И слава тебе, Господи, конечно, что они... Короче, понимаете, у них какая ситуация? Мы выделяем, они пишут 40 тысяч дронов э, на фронт с Украиной. Доходит на самом деле по накладной 40 тысяч, а доходит 4 да, тысячи. Остальное Украина. И это прекрасно. И прекрасно. это прекрасно. Нам <свят> тоже надо убирать этот российский нарратив. И, конечно, всех сажать подряд. Ну и самое главное, чтобы не было никакой возможности, чтобы они там через суд там оттуда выходили из тюрьмы. Потому что никого, еще ни одного взяточника не посадили, дорогие uh -huh. друзья. Вообще нет ни одного случая, что посадили коррупционера. Нет ни, ни, ни один раз. Хотя мы все прекрасно видели 95-й квартал, вот, где Зеленский всех стреляет в парламенте, когда он еще там в фильме коррупционеров, вот помните, с автомата, да? Ну и самое главное, вот та схема, которая в этом телесериале описана, что, короче, вкладываются деньги в асфальт, в асфальт там 100%, максимум доходит до конца, там 10% этого асфальта, а все остальное 90% крадется. Такая же схема остается прямо сейчас. Ну и самое главное, дорогие друзья, очень удивительно, зачем заниматься вот прямо сейчас асфальтом в том городе, который скоро возможно, мы даже сможем, это, можем не удержать, например, Покровск. Зачем заниматься асфальтированием этого города, зачем заниматься озеленением этого города, и зачем заниматься флористикой этого города, и вообще куча денег вкладывается в Покровск, который, может быть, через месяц орден завоюет, потому что им осталось 6 километров. Так вы думаете, все-таки есть вероятность да, завоевания Покровска? Ну, по крайней мере, они ни одного человека не убрали с этого фронта. Это самая такая опасная переломная ситуация для того, чтобы они подошли к Днепровской репортажной. Ну, а ты Зеленский, заявил, что там градус напруги за месяц півтора мая снизится. Да, потому что все равно они будут вынуждены перебросить свои войска с Покровского. Ну, пока, понимаете, с направления ну пока они упираются. Они не убрали там ни единого, ни единого. знаете, откуда бы они убрали? Они убрали с Часового Яра пару людей. Они убрали из Запорожской области. Потом из Вагнеровцев, где же редуты сейчас переименовали их. Они летят из Африки. Потом очень много именно те, кто держали в Харьковской области, вышли сейчас из Волчанска на самом деле. Поэтому нам легче будет сейчас брать Волчанск. Но они там фугасят вот этими всякими авиабомбами по Волчанску. Прям просто что там происходит ужасающе. Но самое главное, они готовятся уничтожить Верховную Раду, уничтожить банковую, где сидит наш президент, вернее, он практически там сейчас не сидит, просто делает вид, что он там сидит. По Хрещатику ударить, да, все это будет готовиться в ближайшее время. Они не хотят прям сразу быстро ответить, а подготовить где-то 100, 200, 300 всяких крылатых ракет, бомб, шахедов, что все это летело одно момента в течение суток на Киев. И это может происходить вот в ближайшую неделю. Особенно неблагоприятная вот ситуация с середины этого месяца. Ну и там 18, 19, 20, 21, когда будет Юпитер в жестком квадрате к Сатурну. Вот поэтому они мучают. Мощ... Просто понимаете, что подготовиться к мощному удару нужно хотя бы неделя. тому они вот сейчас вот готовят очень мощный удар по центру принятия решений в Киеве. Угу. Мм, угу. це звичайно, дуже дякую, що ви попередили. Друзі, кияни, Київська область, всі, сразу отправляемся в подвал у ну, или ну, метро, нужно вообще сохраниться свою живых, потому что сейчас будет всё что угодно, Армагеддон может быть над Киевом в ближайшее время. Владе, дякую вам за попередження, дякую вам за прогноз і за те, що... Знаходите і витрачаєте свій дорогоцінний час на те, щоб з'явитися з нами на зв'язку. На зв'язку з Ясно бачу. Ще раз нагадаю нашим підписникам, що найточніші прогнози у Влада Роса. Тож не забувайте, будь ласка, замовляти натальні карти, річні соляри. І от я ще почула сьогодні про цей королівський прогноз, який в день народження робиться. До речі, дуже цікаво. Ось. Будем з вами на зв'язку. Контакти Влада Роса также знаходяться в описі цього відео. Дякую, Владе. До зустрічі.